Приветствую всех, друзья! В этом видео мы напишем полноценную сборку на веб-паке. И прежде чем начнем, давайте поговорим о том, что такое вообще веб-пак, что мы будем делать и, в принципе, зачем мы это будем делать. И небольшое такое вступление, то что в веб-пак мы пишем, то есть сборку саму мы пишем единожды, и потом мы ее просто переиспользуем из проекта в проект. Потому что многие думают, то, что да, когда вы стартуете над каким-то проектом, нужно сборку писать по новой каждый раз. На самом деле это не так. Мы как раз-таки напишем ту самую сборку, которая будет универсальной и которую мы сможем использовать из проекта в проект и как-то настраивать ее под себя. Потому что, понятное дело, то, что каждый проект, он немного индивидуален, но вот эти настройки как раз-таки они занимают минут 10 от силы. А вот сама начальная сборка, написание самой сборки, оно, конечно, займет больше времени, может минут 40 где-то. Я думаю, мы за такое время, в принципе, и уложимся. Вот, в принципе, что мы будем делать? Для начала мы подключим сам веб-пак, и вместе с веб-паком мы также подключим Babel. Можно перейти на сайт Babel, чтобы увидеть вообще, зачем он нужен. То есть Babel — это JavaScript компилятор. Что он вообще позволяет делать? Babel позволяет нам писать код в любом стандарте, будь то ES6 синтаксис, да, и на выходе мы получаем как раз таки ES4 либо 5 синтаксис. То есть это все делается в настройках Babel. То есть в чем заключается сама фишка Babel? В том, что мы можем писать код в любом стандарте, то есть используя все новые фишки, и при этом у нас код будет работать во всех браузерах, то есть даже в самом старом Internet Explorer. Это на самом деле круто, потому что если мы Babel использовать не будем, то у нас как раз таки такой код, если у нас такой код будет именно на продакшене, то он у нас не будет работать, может быть, даже в большинстве браузеров, поскольку это новый синтаксис, и он еще не всеми браузерами поддерживается. И Babel как раз таки перегоняет нам новый синтаксис в старый синтаксис. И, соответственно, это является must-have, то есть Babel нужен обязательно, поскольку мы можем не использовать препроцессоры, но вот как раз таки Babel мы должны использовать обязательно, потому что это реально must-have. Также мы будем использовать Babel как раз таки 7 версии, которая вышла относительно недавно. Нам не нужно будет не делать никаких апгрейдов, мы просто с самого начала будем устанавливать Babel 7. Также помимо Babel мы установим препроцессоры, все-таки 2019 год уже почти, и не использовать препроцессоры, как-то не совсем корректно, по крайней мере, если проект большой, если стилей много, то просто само удобство редактирования как раз-таки заключается в том, чтобы стили разбивать на куски. А разбивать на куски мы их можем как раз-таки используя какой-то препроцессор. Препроцессор мы будем использовать Stylus, и я также покажу, как можно использовать SCSS, либо желез и любые другие, в принципе, препроцессоры. Вот, в принципе, что мы сделаем. Также к препроцессорам мы подключим два плагина. Первый плагин у нас будет автопрефиксер. Сейчас мы перейдем, чтобы более наглядно показать, что такое автопрефиксер. Вот, в принципе, он и есть. То есть, в чем заключается это преимущество автопрефиксера? То есть, вообще, как post-CSS плагинов. В том, что мы можем писать код. Например, мы можем просто написать background, то есть задать какой-то градиент. И, соответственно, на выходе, то есть, когда у нас соберется наш CSS файл, он у нас будет выглядеть следующим образом. Соответственно, плюс-то в том, что у нас такой код будет работать во всех браузерах. Потому что если, опять же, мы зальем вот такой вот код на продакшн, то он у нас не будет работать, например, в каком-нибудь стареньком, либо в среднем Firefox. И вот как раз-таки такой код у нас будет это все дело компенсировать, и у нас весь наш CSS-код будет работать во всех браузерах. Можно, конечно, не использовать автопрефиксер, можно писать все эти префиксы вручную, то есть, например, перед user select, да, вот так вот. Но как бы тогда код выглядит на самом деле немного грязно. То есть, да, таких префиксов может быть много, их можно просто элементарно забыть поставить, а вот как раз таки текущий плагин нам это все предотвращает. И также здесь есть огромное количество настроек, мы можем также применить какой-то фильтр под себя. То есть я обычно использую третий фильтр, он хорошо сочетается с флексбоксом. Ну а вы можете использовать, в принципе, любой другой. Мы будем разбираться как раз именно на третьем. Это первый плагин, который мы подключим, а второй плагин, который мы подключим, это CSS-минификатор. Я думаю, на его счет объяснять подробно не нужно, что это такое. То есть он просто нам минифицирует наши стили. Соответственно, такой код,
когда мы будем отдавать пользователю, который будет переходить нам на сайт, он будет короче, и, соответственно, загрузка будет происходить быстрее. То есть это два самых таких тоже must-have плагинов, которые, в принципе, тоже во фронтенде нужно обязательно использовать. И мы их подключим. Это, пожалуй, все. Также весь исходный код будет на GitHub, поэтому вы можете его скачать. И, в принципе, если говорить про Webpack, то есть Webpack нужно с чем-то сравнивать, я считаю. И сравнивать его можно как раз-таки с Gulp. Если вы работали с Gulp, то вы знаете то, что в Gulp нету точки входа. То есть в Webpack она как раз-таки есть. Мы об этом поговорим чуть потом. Но вот если вкратце, то точка входа это как раз-таки тот самый файл index.js. Да? Давайте здесь создадим его. То есть это как раз-таки тот файл, то есть это будет у нас index.js, в который мы будем помещать все наши библиотеки и все наши скрипты. А в Gulp такого файла нету. Как бы я с Gulp на самом деле достаточно много работал, и вот в Gulp это достаточно неудобно делать, поскольку все файлы нужно подключать в сам файл конфигурации Gulp, и это не совсем удобно. Также, если вы работали с Gulp, то вы знаете то, что там важна иерархия, то есть последовательность. Например, если мы подключаем view, то есть через npm install view, и дальше мы, соответственно, в Gulp подключаем Vue.js, то есть через скрипт. И, то есть нам необходим после этого порядок. То есть мы не можем подключить main.js над Vue.js. Потому что если мы в main.js будем как-то взаимодействовать с Vue, то нам будет выдаваться ошибка о том, что Vue не найден. Поскольку скрипт это загружается по порядку, поэтому вот как раз таки в Gulp нужно соблюдать некий такой порядок в скриптах. То есть даже на этапе разработки. Webpack в этом плане очень умный, и это вот как раз таки второе отличие. То есть первое это точка входа, вторая это то, что Webpack без разницы, как вы будете подключать, вы можете подключать это в любом порядке, да, то есть там main.js, second.js, и Webpack сам будет понимать то, что, да, например, в main.js вы как-то взаимодействуете с Vue, значит main.js должен идти под Vue, в second.js вы никак с Vue не взаимодействуете, поэтому second.js он может кинуть выше. То есть это такой небольшой пример того, в чем, в принципе, как таковые преимущества Webpack. Также благодаря точке входа Webpack на самом деле собирается намного быстрее, нежели чем Gulp. И если вы до сих пор работаете с Gulp, то можете написать в комментариях, я скину свою сборку Gulp, которая достаточно хорошая, и в ней вы можете найти для себя, по крайней мере, что-то новое. Ну а мы продолжим, потому что мы в этом видео будем заниматься исключительно Webpack. И создадим новую папку. Папку назовем Webpack Template. Я не рекомендую использовать название просто Webpack, поскольку оно может конфигурировать в package.json. И, соответственно, если мы будем устанавливать Webpack, то могут возникать какие-то ошибки. Поэтому папку лучше всего называть Webpack Template. Далее мы можем Webpack Template перекинуть сразу же в VS Code. И дальше я буду работать как раз таки с терминалом, который встроен в VS Code. Все, что мы сделаем, это напишем npm init. То есть инициализируем наш проект. Здесь нам нужно указать как раз таки package name. Это будет Webpack Template. Версию, description я укажу my template. Как раз таки точка входа, про которую я только что говорил. Она будет у нас как раз таки index.js. Тестовая команда у нас будет тест. Git репозиторий нам не нужен. Ключевые слова тоже. Автора я напишу Jack. Лицензия будет митовская. Поэтому можете, в принципе, использовать проект как угодно. И теперь мы нажимаем Yes, то, что у нас настройки все верны. И у нас создался файл package.json. В принципе, файл package.json можно было и описать без терминала. Можно было сделать это, в принципе, и вручную. Но с терминалом немного проще. Теперь давайте, собственно говоря, и установим наш Webpack. Для этого напишем npm install Webpack. Также помимо Webpack нам нужен будет Webpack CLI. И также нам нужен будет Webpack Dev Server. То есть Webpack Dev Server это как раз таки, опять же, если сравнивать с Gulp, то это аналог браузер синка, то есть галповского. И также нам еще нужен будет один пакет, который называется path. К нему мы вернемся чуть позже, а пока что просто это все установим. Напишем также save dev, поскольку это у нас среда окружения, и она у нас должна находиться в dev dependencies. Нажимаем Enter и подождем, пока у нас все плагины установятся. Ну и в принципе, давайте пока плагины устанавливаются, напишем наши скрипты.
Так, тестовый скрипт нам не нужен, поскольку тестов никаких у нас нету. У нас будет два ярлыка. Первый ярлык это dev. То есть это тот самый ярлык, который у нас будет запускаться при dev разработке. То есть мы ко всем этим ярлыкам можем обращаться через npm run dev, либо же просто npm dev и так далее. То есть он как раз таки, то есть как терминал, то есть Node.js ищет как раз таки все ярлычки отсюда. Поэтому в ярлыке dev мы должны как раз таки обратиться к webpack dev сервер, чтобы непосредственно поднять наш сервер. Дальше мы можем обратиться к флагу open для того, чтобы его открыть. То есть, чтобы как только у нас запустился сервер, у нас сразу же открылась страничка в браузере. И второе, что нам нужно сделать, это прописать мод development. То есть это для того, чтобы Webpack понимал то, что мы занимаемся именно как раз-таки dev-разработкой с этим ярлыком, для того, чтобы он не выкидывал нам предупреждения. Дальше через запятую мы укажем еще один ярлык, поскольку текущий ярлык мы используем, когда разрабатываем проект, то есть непосредственно development разработка. И нам нужен ярлык, с помощью которого, точнее, мы будем как раз-таки собирать наш проект, то есть ярлык build. И здесь нам как раз-таки не нужно уже запускать dev-сервер, нам нужно просто запустить Webpack. И также нам нужно указать флаг mod, который у нас будет production. Теперь это все дело можно сохранить и дождаться, пока у нас установятся наши пакеты. Итак, у нас все установилось. Вот они все наши пакеты. Единственное, они попали у нас в dependencies. На самом деле это неправильно, нам нужно dev dependencies. Я, видимо, забыл указать dev, когда писал команду. Я неправильно указал save. То есть в новых версиях npm можно даже не указывать save dev. Точнее, не указывать save. У нас все пакеты автоматически попадают в dependencies, то есть в среду окружения. Но у нас эти пакеты как раз таки являются средой разработки, поэтому правильнее будет запихнуть все-таки в save dev, поэтому в dev dependencies. То есть в чем плюс-то того, что мы вот так вот это все дело подключаем? То есть не обязательно dev dependencies, то есть это могут быть какие-нибудь пакеты, такие как Bootstrap или там Vue.js. Плюс в том, что у нас мы имеем контроль версии, то есть у нас есть версии. Соответственно, при следующей скачке проекта нам подтянутся новые версии. Соответственно, новая версия Vue.js, если мы его использовали, либо новая версия Bootstrap и так далее. Теперь можно перейти к настройкам Webpack. Для этого нужно написать webpack config.js. То есть в этом файле мы как раз таки будем описывать конфигурации для нашего веб-пака. И первое, что мы здесь напишем, то есть для начала нам нужно задать модуль exports. И уже здесь мы будем экспортировать все наши настройки. И первое, что нам нужно сделать, это задать точку входа, то есть entry. Здесь мы как раз таки указываем то, что это объект, и в объекте мы как раз таки описываем сам путь к входному файлу JavaScript. Соответственно, путь у нас будет идти следующий. То есть такой путь является стандартом, то есть всегда идет src и в нем идет файл index.js. Теперь давайте, в принципе, создадим наш файл. То есть так, для начала нам нужно создать папку, которую мы назовем src. И в этой папке мы создадим новый файл index.js. Мы к нему вернемся чуть позже, просто важно понимать то, что здесь мы как раз таки будем подключать все наши библиотеки. А пока что, так как мы сделали точку входа, то мы должны сделать точку выхода. Точка выхода у нас задается через output. Output. Дальше мы должны написать файл name, то есть название файла. И название файла мы можем написать либо как main.js, но проблема такого названия файла в том, что если у нас будет несколько точек входа, то есть это у нас первая, если у нас будет вторая, называться будет как-нибудь second, то у нас вылезет ошибка о том, что у нас не может быть один файл main.js. И для того, чтобы такой ошибки у нас не было, то есть если в будущем у нас будет несколько входных точек, то здесь всегда обычно указывается просто name. И текущий name берется из ярлыка, который мы указываем здесь. Соответственно, файл будет на выходе называться app.js.
Нам вторая точка входа не нужна, у нас она будет единственная. Но здесь просто важно понимать то, что можно написать в принципе email, но лучше писать всегда name, то есть обращаться к текущему ярлыку. Второе, что мы должны написать, это path, то есть путь. И здесь мы как раз таки будем использовать тот самый пакет, который мы в принципе устанавливали, то есть path. Мы объявим его в константу, назовем ее аналогично path, которая у нас будет делать require, а подключать мы будем как раз таки тот самый пакет path. То есть зачем это нужно? На самом деле по одной простой причине, то что Webpack ищет путь к выходу, то есть точку входа самого корня. То есть если это Windows, то это диск C, дальше какая-то папка, дальше папка с проектом, например, и далее уже, собственно говоря, наш темплейт. Соответственно, для того, чтобы он искал этот путь наиболее корректно, всегда используется текущий модуль path. Поэтому мы к нему обращаемся. Дальше через метод resolve передаем два параметра. Первый у нас будет divName. Второй параметр у нас как раз таки будет та самая папка. Папка у нас будет называться, так, единственная, одна точка dist. Чтобы у нас папка dist как раз таки создавалась прямо здесь. И все, что нам нужно сделать дальше, это задать public path. Public path на самом деле нам уже не нужно использовать модуль path. Нам достаточно просто указать папку dist. И единственное написать запятую здесь. То есть public path сейчас нам нужен для dev сервера, для того, чтобы он корректно работал. То есть папка dist. Теперь, поскольку у нас есть output, хотя на самом деле давайте еще сделаем небольшую настройку для dev сервера. То есть здесь мы можем указать dev серверу какие-то параметры. Соответственно, параметров здесь можно указывать сколько угодно, но самый наиболее популярный это overlay. То есть overlay как раз таки отвечает за показ ошибок, чтобы они выводились не в консоли, а на экране браузера, то есть на красивом черном фоне красными буквами. То есть то место, где у нас возникла ошибка, если таковая вообще будет. Вот, соответственно, для этого нам нужен overlay. И поскольку у нас уже есть output, то есть мы знаем то, что у нас файл будет в папке dist и называться он будет app.js, да, потому что расширение JS, мы можем создать наш файл index.html. И все, что мы сделаем здесь, это развернем HTML оболочку, укажем здесь Webpack. И в баде давайте создадим класс wrapper, чтобы потом как-то иллюстрировать на нем что-то с классом h1, в котором у нас будет Webpack. Дальше мы подключим скрипт, в котором укажем src, укажем папку без точки, просто dist, и укажем файл app.js. Вот, в принципе, и все. Теперь мы можем как-то запускать Webpack, что-либо с ним делать. Но давайте что-нибудь напишем в index.js. Для начала мы можем задать что-то в ES6 синтаксисе. И самое простое это создать переменную add, в которой передать два параметра a, b. Дальше мы напишем стрелочную функцию, в которой будем просто все это дело складывать. То есть a плюс b. И в console.log мы передадим как раз таки переменную add, в которой мы как раз таки передадим 2 плюс 3. То есть это такая достаточно простая функция, просто она написана в ES6 синтаксисе. То есть это как пример того, как у нас будет работать в будущем SumPable. И на самом деле такой код, он в index.js, в принципе, как и любой код, он не пишется. Обычно создается папка в src.js, где создается файл. Но обычно это идет index.js, в который складируются как раз таки всесторонние файлы. Но мы просто создадим command.js и весь текущий код просто вырежем и закинем в command. Мы не будем разбираться с импортами и экспортами. Точнее, импорты будем, а вот в экспортах, я думаю, особого смысла нету. Мы просто сделаем импорт. Дальше мы укажем путь к папке JS и к нашему файлу command. То есть мы можем здесь указывать как .js, можем не указывать .js. Webpack сам, в принципе, поймет то, что мы говорим ему о том, что мы хотим подключить JavaScript файл.
и он, в принципе, сам с этим совсем разберется. Теперь давайте попробуем запустить npm run dev. То есть обратимся как раз таки к ярлыку, который мы описали здесь. Он нам поднимет webpack dev сервер, автоматически откроет страницу и укажет mod development. В принципе, вот у нас здесь и написано то, что мы идем по пути development. То есть у нас dev разработка. Вот у нас открылась наша страница, где у нас есть webpack. Больше всего нас сейчас интересует как раз таки... Так, единственное, у нас не подгружается файл app.js. Давайте разберемся, почему. Так, на самом деле ошибка была в том, что мы здесь указывали точку. Нам точка не нужна, нам нужно просто указать dist без точки. И, соответственно, здесь ничего не изменилось. У нас просто подгружаются все наши файлы. То есть common.js, текущая строка номер 3. И, соответственно, если мы сейчас изменим какие-то входные данные, например, с 2 на 6, то у нас сразу же пошло уведомление о том, что у нас все откомпилировалось. И здесь мы получаем уже автоматически 8. То есть, опять же, аналог браузер синка. То есть нам не нужно обновлять страницу, у нас страница релодится автоматически. И при этом, опять же, если сравнивать с галпом, то у нас нету папки dist. То есть, по сути, если мы посмотрим на код страницы, то у нас есть dist app.js. Более того, если мы сюда перейдем, то у нас здесь есть какие-то данные. Но если мы посмотрим саму папку, то у нас папки dist как таковой даже нету. Это еще одно преимущество веб-пака в том, что он хранит как раз таки текущую папку dist со всеми картинками и прочим в памяти. И благодаря этому как раз таки происходит такая быстрая компиляция. В этом-то и заключается основная быстрота, то что ему не нужно ничего компилировать, то есть, точнее как, выводить в отдельную папку, он это держит у себя в памяти и, соответственно, как-то с этим работает. В этом и заключается основная скорость. Так, и единственное, мы еще здесь указали две точки. На самом деле точка должна быть одна. Поэтому запускаем команду npm run build. И вот у нас создается папка dist как раз таки и файл app.js. На самом деле здесь уже достаточно большое количество JS, потому что если мы посмотрим, здесь как есть какой-то код. Дело в том, что это веб-пак уже что-то написал, нас в принципе это особо не интересует, нас интересует текущий код, где мы в консоль как раз таки вызываем какие-то числа, то есть двойку и шестерку, и на выходе получаем как раз таки 8. То есть проблема в том, что здесь у нас стрелочная функция, про которую мы говорили, в принципе, в самом начале. И чтобы такой код работал у нас во всех браузерах, нам нужно установить Babel. Поэтому давайте так и сделаем, в принципе, напишем npm install Babel. То есть я пишу его через собаку, потому что нам нужна 7-я версия. Поэтому мы обращаемся собака, Babel, и дальше нам нужен Babel Core. Также нам нужны настройки, то есть Babel preset env. То есть настроек на самом деле может быть много, может быть не одна настройка. Это как раз таки текущая настройка, она говорит то, как нужно конвертировать наш JavaScript код. Это стандартная preset env. На самом деле их много, и можно почитать об этом на сайте документации. Но меня устраивает, в принципе, обычная стандартная. И все, что нам нужно сделать дальше, это сделать Babel Loader. Единственное, нам это нужно все запихнуть в SafeDev. И пока у нас все это устанавливается, давайте перейдем в config.js и напишем следующие конфигурации. Для начала нам нужно указать модули. И все, что нам нужно сделать дальше, это указать какие-то правила. То есть сразу скажу, правил у нас будет много, поскольку обрабатывать... То есть чем больше мы файлов обрабатываем, тем больше у нас будет правил. И каждое правило у нас в объекте. То есть rules это у нас массив. И в массив мы, соответственно, передаем какие-то объекты. И в объекте у нас есть какие-то, соответственно, параметры. Первый параметр это как раз-таки регулярка на то, что мы будем, собственно говоря, проверять. И первое, на самом деле, что мы будем проверять, это как раз-таки наши JavaScript файлы. То есть мы так и напишем JS и дальше укажем loader. То есть loader это как раз-таки обработчик, то есть через что нам нужно файлы обрабатывать. То есть нам их нужно обрабатывать через Babel Loader. То есть что мы сейчас сделали?
Мы обратились через регулярку ко всем JavaScript файлам. То есть здесь мы просто экранизировали точку, а далее мы обращаемся к JavaScript файлам. И все, что мы делаем дальше, это подключаем лодер. Соответственно, если бы мы обращались, например, к CSS, то здесь мы указывали бы CSS и здесь какой-нибудь CSS лодер. Их может быть также несколько, и здесь можно также передать какой-то массив, где указать, например, какие-нибудь дополнительные лоудеры. Но об этом мы поговорим позже. Сейчас важно понимать то, что мы обрабатываем как раз таки JavaScript файлы через Babel Loader, который уже установился и попал у нас как раз таки в package.json. То есть у нас есть Babel Core 7 версии, Babel Preset Env точно так же 7 и Babel Loader 8 версии. Дальше также для того, чтобы опять же ускорить еще больше нашу компиляцию, мы можем исключить какие-то файлы. Исключать мы будем как раз таки так, давайте лучше без точки. Исключать мы будем not modules. То есть зачем мы это делаем? По сути, мы, когда пишем регулярку на JavaScript, то у нас попадают все файлы, которые мы подключаем. То есть все JavaScript файлы. То есть если мы, например, в Common.js, ну мы сейчас об этом еще поговорим. То есть если мы, точнее в Index.js подключаем какую-то библиотеку, например Vue.js, то она у нас автоматически попадает под Babel Loader. И далее, соответственно, эта библиотека прогоняется через Babel Loader. И на выходе мы получаем как раз таки тот самый код, который работает во всех браузерах. Но проблема-то заключается в том, что у нас все библиотеки, то есть 99, я думаю, процентов, которые мы подключаем, они уже, то есть их уже перегнали за нас. И делать это второй раз не имеет смысла, поскольку мы просто будем оттягивать, так сказать, процесс сборки. Поэтому этого нам делать не нужно, нам просто достаточно исключить эту папку. Но опять же, если вы работаете с какой-то библиотекой, которая все еще в ES6 или там ES7, например, да, тогда, конечно, это все комментируется. Но по факту я с ни одной такой библиотекой не работал, поэтому навряд ли такое случится. Далее, что мы делаем, так это создаем новый файл. Файл нам нужно создать с расширением .babel.rc. Здесь мы как раз таки напишем ту самую настройку, которой мы будем пользоваться. То есть, опять же, объект. То есть, мы, в принципе, во всех практически файлах будем использовать синтаксис JSON. То есть, здесь мы указываем presets. Дальше мы сюда уже можем передать объект. И поскольку это объект, то мы можем сюда, в принципе, писать сколько угодно настроек. Но в данном случае мы используем одну. Опять же, в документации можно использовать там и несколько. Но опять же, поскольку это все-таки универсально, то мы будем использовать как раз-таки и настройку, такую же универсальную. Так, на самом деле я возьму ее из package.json. Вот она, preset env. И единственное, нужно не забыть добавить собаку в конце. Вот, в принципе, и все. Теперь нам нужно сохранить наш файл webpack config. И давайте еще раз посмотрим файл. И опять же, вот она наша функция стрелочная. Соответственно, смотрим, что у нас будет сейчас. npm run build. Итак, у нас файл собрался, и вот мы, в принципе, видим такую небольшую магию. То, что стрелочной функции-то у нас больше-то и нету. У нас здесь используется обычная функция. И, в принципе, то же самое используется, в принципе, и со всем нашим кодом. То есть он переводится как раз-таки в тот стандарт, который поддерживается всеми браузерами. Так, единственное... Так, времени-то на самом деле уже много прошло. Давайте лучше пока что просто разберемся с нашим JavaScript файлом. То есть вот пример того, как мы можем сейчас подключать сторонние JavaScript файлы. Давайте теперь попробуем подключить Vue.js. Напишем npm run, точнее npm install Vue и кинем ее в save. Теперь как же нам подключить все-таки эту Vue? Вообще есть на самом деле три способа, как можно подключать файлы в наш index.js. И сейчас мы о них поговорим. Первый способ и самый популярный — это точно такой же способ, когда мы просто импортируем нашу библиотеку Vue. То есть мы просто указываем import Vue, и, соответственно, Webpack начинает искать Vue файл в текущей директории src. То есть если у нас здесь будет vue.js,
то он найдет именно текущий файл. Если же у нас Vue.js здесь не окажется, то следующая папка, куда Webpack заглянет, так это Node Modules. И, соответственно, если он найдет там папку Vue, то он будет искать пакет JSON Vue, где будет указан путь к главному скрипту. То есть это dist vue.js. То есть, соответственно, здесь мы можем просто опускать все до Vue. Это первый способ, как мы можем подключать. Второй способ — это использовать импорт Vue from Vue. Обычно как раз таки с большой буквы. И такой способ заключается в том, что если мы хотим как-то с этой Vue взаимодействовать, то есть, например, написать Vue use, так не user, а use, и здесь что-то использовать. В таком случае мы как раз таки прописываем здесь Vue и указываем from. То есть это второй способ. А третий способ, ну по крайней мере на примере Vue, и который более считается правильным, так это подвешивать его на window. То есть в чем суть? Суть в том, что мы пишем window view и далее прописываем require. И здесь пишем просто view. То есть это как еще один способ, как можно подвешивать какие-то глобальные файлы на window. Есть также, да, получается, что есть еще один способ, как нам можно что-то подключить. То есть на самом деле это, наверное, будет здесь. То есть способ заключается в том, что когда мы, например, устанавливаем Bootstrap и нам нужны именно стили, нам не нужен весь Bootstrap, мы используем только стили или наоборот мы используем только JS. В таком случае мы прописываем следующее. То есть Bootstrap. Дальше мы прописываем путь. По-моему, он называется dist CSS. То есть если мы используем CSS. И дальше подключаем наш CSS файл. Соответственно, можно прописывать как CSS, так и минифицированный CSS файл. В принципе, тоже никакой роли не играет. Webpack нам сам это все сожмет. Но единственное, он это сожмет, если у нас в обработчике для CSS не будет как раз-таки того же самого эксклюда. То есть, если мы будем исключать из CSS. Но об этом мы поговорим в следующем видео. Но так, если забегая вперед, то тогда лучше все-таки подключать минифицированную версию. И опять же, если мы хотим как-то взаимодействовать с этим файлом, то мы пишем что-то наподобие такого, где прописываем здесь Bootstrap. Вот, в принципе, таким образом можно подключать какие-то отдельные файлы, либо же опускать. Да, вот как отдельные файлы, вот как какие-то общие библиотеки. Давайте попробуем собрать наш проект. Так, единственное, я сохраню. npm run build. И здесь есть на самом деле еще единственный нюанс. То, что если вы подключаете какие-то CSS файлы, то соответственно нужен обработчик. То есть здесь как раз таки в конфигурации нужно задавать еще один обработчик. Но это мы в следующем видео поговорим. Потому что время реально затягивается и лучше все-таки разделить. То есть здесь нужно создавать CSS, например, да, и CSS loader. И опять же мы можем поставить исключение на Node Modules. Только единственное исключение все-таки нужно убрать, потому что мы ведь импортируем из Node Modules. Вот каким-то таким образом. Теперь посмотрим, что у нас происходит в web.js. И мы видим как раз таки то, что у нас теперь здесь есть Vue. И, соответственно, то, о чем я говорил в начале, то, что нам без разницы, например, если мы здесь будем как-то взаимодействовать с Vue, то мы можем как раз таки подключать это как угодно. То есть где у нас index.js, то есть у нас JS идет сверху, Vue идет снизу. То есть нам порядок не важен, Webpack сам это понимает. Ну и в принципе с этим видео все. Мы разобрались в том, как подключать, как работать с JavaScript файлами. В следующем видео мы по-правильному настроим Webpack конфиг, потому что использовать один файл конфигурации это немного неправильно. Нам лучше всего использовать 3 файла. То есть первый файл для development, второй файл для билда и третий файл, который мы будем мержить, чтобы не копировать какие-то стили. Ну, это тоже забегая вперед. И в следующем видео мы как раз таки подключим препроцессоры, разберемся, как работают препроцессоры. И также, как работают плагины, про которые я говорил в самом начале. На этом все, друзья. Спасибо, что смотрели. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь. Увидимся в следующем.